Всем привет! Сегодня 29 мая, сейчас время половина шестого, на улице ветер. Я собираюсь уже, можно сказать, почти готова, только одеться осталось. И позавтракала, и душ приняла, голову вымыла, как обычно. Проснулась около 4. Вчера даже не слышала, как пришли Саша с Наташей, сейчас они спят. Вот где-то ближе к 4 я уже встала, смотрю, Ника бежит. Говорю, ну все, пришли. Как они пришли, не знаю во сколько, но это было уже или к часу, или после часа. Вот. Пока что спят, лежат. А небо, смотрите, какое. Может, дождь пойдет, хотя передали без осадков. Ну, посмотрим. Ветер сильный. 6:17 сейчас время. Я ушла. Дети спят. Ника разгавкалась там, но не выходит из-под кровати. Муж уехал, поехал в командировку, но он туда и обратно в 2 часа ночи должен был ехать, там людей надо отвезти. Не знаю, во сколько он теперь приедет, но он сегодня за сменщика дежурит. Я рассказывала, нет? Вчера свою смену отдежурил, и сменщик не вышел, а за него. Ну, как они меняются, я уже говорила, они меняются. По 2 суток поработают, чтобы дольше потом отдохнуть. Я думала сегодня сходить на Кольцовский рынок, купить цветы, посадить на работе. А потом решила, зарплату получу. Потом тогда не буду я покупать цветы. Мне нужно до зарплаты дотянуть деньги. Обождут мои цветы. О, какой сильный ветер. Не холодный, летний ветерок. Но сильный. Какой-то циклон вот эти вот дни. Ветрюга. Народу мало на остановке. Ну, сейчас подойдет автобус. Они тут быстро ходят. Вот утром выезжают сразу с ПТП. Вот стоит, курит, ветер сюда. Аж задыхаюсь. Ой, Господи. Сейчас без 5:08. Ну, и я по традиции иду гулять. 5 секунд, и я уже в парке. Иду туда вот, чтобы не на солнышке посидеть на скамейке. С папой пока бежала, с папой поговорила. Он говорит, я валяюсь. Я говорю, ну валяйся, отдыхай. Время еще рано. Никуда хоть не собираешься. Я говорю, пап, собираюсь, я уже почти у работы. Да не, вообще потом. А потом все непредсказуемо. Потом я уже не знаю, как будет. Я иду домой уже, на остановку, вернее, иду. Поеду домой. Собачка отдыхает на солнышке. Приехала домой. Сейчас в Чижик схожу, куплю там молоко. Что-то еще мне нужно было, я уже не помню. Приду в Чижик, посмотрю. Что-то куриное что-нибудь быстренько в духовке запечь. Мне сегодня к 5 часам Миша в садик уже будет его забрать, а Настя пойдет на собрание. Вот и Чижик. 2 минуты, я на месте. Сходила в Чижик, иду уже домой. 100 раз передумаю, что готовить. Иду за одним, беру другое. Ну, дома сейчас покажу покупку в телеграм-канале. Мне нужно по-быстренькому приготовить, я уже сказала, потому что мне потом идти за мешаний. Я пришла домой. Покупки я уже сказала, покажу в телеграм-канале. Сейчас разденусь. Жара у нас сегодня на улице. Ну ничего, мне это нравится. Так, что хотела сказать. Вот, не сказала я дорогой. Мне сегодня такой комментарий поступил в защиту моего мужа. Ну, я не знаю, что говорить. В смысле, мне не обидно то, что мне написали этот комментарий. Но я хочу сказать, чем я там унижаю своего мужа, если я говорю о том, что вот он ничего не делает, допустим.
Но это моя жизнь, я про это рассказываю. У меня канал так называется, это моя жизнь, вот что происходит, то и рассказываю. Может быть, конечно, зря я рассказываю много, надо, конечно, чуточку держать в секрете что-то. Вот. Так что про мужа. Он живет, еще раз повторюсь, как сыр в масле катается. Ничем я его не унизила. Даже если я ему и скажу, что вот я вот так вот говорила, я ему когда-то так говорила. Вот я ему говорила, все говорят, что ты вот то-то, то-то ленивый. А он говорит, да мне вообще, пофигу, что говорят. Вот насчет этого он молодец, непробиваемый. Так вот, подсказывать мне не надо, люблю я, не люблю его, разводиться мне с ним. Я уже написала. 36 лет с ним живу, и я сама как-то могу принять решение, разводиться мне с ним, или продолжать так же жить, или что. С чего вы взяли там? Вы не любите, тогда разводитесь, тогда вам будет счастье. Да у меня счастье есть. У меня есть семья, у меня есть муж, у меня есть дети, шикарные дети, у меня есть внук. Что мне для счастья нужно? Мамы, правда, нет, но папа есть, и то хорошо. Так что я как сказать, не ждала я подсказок, советов каких-то, что мне делать со своим мужем. Рассказала, а вы вот лезьте в чужую семью. Не надо лезть, в своей разберитесь. Любите, не любите, рассказывайте, не рассказывайте. Ваше право. А я вот так вот, как есть, так и будет. Мой канал, я здесь хозяйка своего канала. Что хочу, то и ворочу. Так что извольте. Или увольте как-то. Вот. Не надо мне подсказывать, еще раз говорю, разводиться мне с мужем или нет. 36 лет живу, все устраивает. А если я сказала, что он ленивый и ничего не хочет, и вы прям уже вывод сделали, разводись, счастье мне будет. Без вас как-нибудь решу и обойдусь. Все. Здесь у меня варятся макароны. Сейчас я буду здесь жарить лук и тушенку. Открою тушенку, посмотрим, какая она. Не знаю, никогда не брала, вот только увидела. И не один раз видела я у блогеров. Ради интереса хочу посмотреть. Ой. Сегодня праздник, ничего делать нельзя. Ну, как нельзя. Я не делаю в праздник ничего. Я полы не мыть, ничего. Сушилку только разобрать, полотенца кухонные высохли все. Так, откроем и посмотрим. Даже, говорю, не знаю. Жирок. Есть свиная, а есть говяжья. Вот я говяжью, про говяжью слышала. Кстати, пахнет говяжьей тушенкой такой хорошей. Может быть, мясо, конечно, здесь маловато. Посмотрим. Ну, как есть. Надо было две, наверное, взять, чтобы побольше было мяска. Ну, вроде кусок. Кусковой. Ой, разлила. Ой, разлила. Так, сейчас я, знаете, что сделаю? Лук. Очищу, порежу лук. И буду обжаривать. Потом буду макароны сливать, они уже почти готовы. Сейчас пойду. Я уже говорила, в замешании. Мы там с ним погуляем. А Настя на собрание сходит. Муж уже приехал из командировки. Возможно, он придет пораньше с работы, потому что он 2 суток работал. Ну, со сменщиком поменялись. Это его личное желание. Никто его не заставлял, ничего. Вот. Кто до 8 он должен работать сегодня, возможно, придет раньше. Вот приедет с командировки, но, в принципе, он уже приехал. Так, сливать нужно мне макарошки.
Луковицу хотела почистить. Думаю, что-то я хотела. Луковицу достану. Ветер завывает. У нас передают с завтрашнего дня, с завтрашнего утра и до конца недели грозы. Дождь, грозы. Не знаю, правда, неправда. Хотя сегодня также, знаете, то солнышко выглянет, то пасмурно станет как-то. Ну, а в общем, все хорошо. Ветер сильный, правда. Две луковицы, они небольшие. Надо лук покупать. Я что-то сегодня не купила. Была сейчас в Чижике и не купила. Почему-то посчитала, что лук есть у нас. Такая тонкая кожура, вообще не очистишь его. Прям не очистишь. Прицепилась. Вот эту серединку всегда вырезаю. Не знаю, мне не нравится вот этот проросший лук. Не нравится. Ну, это дело лично каждого. Эту толстую стебулышку всегда вырезаю. Не так проросший, как вот эта вот часть. Видно, что я показываю. Вот. Ой, уронила на пол. Подниму. Чуть-чуть камеру надо будет опустить. Телефон нагревается и экран темнеет. Любыми кусочками, перьями, полупорциями, как угодно. Режу, как мне захочется. И обжариваю. Но все равно жарить будет мягкий весь, даже если крупными кусками. Ветер воет, прям слышно. Добавляю. Сейчас поджарится лук, и потом добавлю тушенку. Неплохое, конечно, мясо, пахнет хорошо, вкусно, но мало. Ну, баночка маленькая, может быть, поэтому и мало. В следующий раз 2 буду брать, тушенка хорошая, все. Конечно, на вкус еще надо бы попробовать. Потом скажу. Все, я уже ухожу. Здесь побросала все, мне нужно торопиться. Замешивать в сад, я уже говорила. Вот, получились макароны с тушенкой. Тушенка мне понравилась, я попробовала. Можно смело покупать. 199 рублей, по-моему, стоит баночка. Хорошее мясо. Ну, мне понравилось, не знаю. Плита какая грязная. Все, побежала я. Я вышла уже. Бегу, время сколько. Ой, не могу посмотреть рукой, для неудобно.
Мусор надо было бы взять. Не взяла. Смотрите, что ветер делает. Все ходуном ходит. Я уже почти подхожу. Знаете, наверное, погода испортится все-таки. Обещают грозы. Наверное, надует ветер что-то. Подхожу уже почти к Настиному дому. Сейчас она выйдет. И пойдем в сад. Забрали Мишутку из садика. Сейчас чуть погуляем. А мама Мишань сходит на собрание в садик. Да, мы с тобой погуляем. Пойдем за мороженым. Да? Да. Пойдем. Дети, да. Пойдем, рыбка. Ну, чтобы дети не выбежали, чтобы никто туда чужой не зашел на площадку. Поэтому закрыто все. Да? Так? Так. Потому что крановщик ушел домой, у него рабочий день закончился. А экскаватор работает, мама сказала. Он во вторую смену остался. Провинился. Настя пошла в садик на собрание. Мы с Мишенькой идем на площадку. Вот здесь, посмотри, здесь поменьше народу, чем там у них. Там вообще ужас, что. Здесь, конечно, солнышко светит. Мороженое ест рыбка. Пойдем, я достану салфетки, вытру тебе ротик. А почему у тебя телефон вот тут грязный? Ну-ка, где? Вот. Увидел, правда, телефон мороженым вымазали, ткнули. Сейчас вытру, Миш. Сейчас вытру я его. Чехол испачкался мороженым. Мишутка лазит. Как бы дождь не пошел. Я говорю, уже по прогнозу обещают дождик. То солнышко выглянет, то тучки какие-то вон набегут. Миша, как всегда, на горку. Пошел на горку, пойду тоже туда. Уже сидит. Застрял? Миш, ты застрял? Осторожней. Ходить не надо, Мишенька, надо скатываться. Какая-то горка непонятная. Папа не скатывается. Не скатывается? Дай штанишки тебе опущу. Опа. Штанишки опущу. Смотри, сколько игрушек валяется в песке. Насыпается в сандалике песок, да? Машина. Скорая это разве? 02 скорая? Да это полицейская, наверное, Миш. Специально спорят. Да это полицейская. Вижу. Мишутка сел в песок поиграть. Говорит, бабушка, а почему ты мне звонила? Я говорю, когда? Ночью. Я говорю, ну фантазер. Я говорю, соскучилась по тебе. Вот и звонила ночью. Вот. Солнышко прячется. Тучки какие-то. Чего? Настя пойдет в вазон. Настя? Какая Настя? Мама какая-нибудь. Мама. Настя говорит, пойдет в Озон. Какая Настя мама? А папу как зовут? Мальчик. Папа мальчик? Мальчик. Мальчик папа? А мама? Мама девочка. А бабушка? Тоже девочка. Да? Это хорошо. Мишонь, ты сухой песок собираешь, а вон там сырой песок, из него можно лепить всякие куличики из сырого песка. А сухой он рассыпается. Футболку вымазал мороженым.
Голубь шел ко мне и что-то вернулся назад. Непонятная погода. То стихнет ветер, то сильный, как даст жару. Вот сейчас прям затихло немножко. Миша там сидит, играет. На дождь. Прям, по всей вероятности, дождь пойдет в ночь. А может быть, и сейчас уже пойдет скоро. Сегодня уже покажу, сколько прошла шагов. Когда я их успеваю находить. 10 701. Полез в гору с ведром. В этом дворе коллега живет мой. Здесь у нас много коллег живут в Шило, я имею в виду. И в Настином доме есть, и здесь в этом доме есть. В Настином доме даже два. Ну, один бывший, правда, один начальник был. А! Не поняла, Миша. Что-то сказал, спрятал что-то. Это спрошу. А! Насыпать хочешь? Ага, вижу жук. Ой, торопится куда-то, бежит этот жук. Куда бежит? Да, в песок бежит. Что ты хочешь у бабушки спросить? Как пазик залетает. Пазик? Это пазик называется у тебя автобус? А ты как называешься автобус? Нет, я полицейский. Ты уже полицейский? Ты мой родной, ты мой любимый, ты мой золотой. Миша, аккуратно. Пока покрутить тебя чуть-чуть. Что там, муха летает, кыш? Держись. Почему здесь руля нет? Руля нет. Наверное, отломили руль. Ребята. Что? Песок насыпали, да. Собачка гавкает. Остановить? Видишь, высоко, здесь не надо прыгать. Аккуратненько спускайся. Аккуратненько. Хочу спрыгнуть. Получится? Давай. Гномик. Получилось. Гномик. Я победил. Да, ты победил. Почти получилось, да. Аккуратненько. Да ты с горки спустись. Нет, А. дай остановиться. Останавливается, да? Ну, вставай. Аккуратненько, аккуратненько, Миш. Во. Все, молодец. Молодечек. Хочу остановиться. Ну, иди спускайся. Садись, давай ручку мне. Хочешь за ручку? Давай. Не тормози ногами, не тормози. Зачем? Он тормозит. Зачем ты тормозишь? Потому что я хочу остановиться. А, ты хотела остановиться? Дороги нет. А, потому что тут дороги нет. Вот ты хочешь остановиться? Да. Ну все, спускайся. Главное, зубы береги. Осторожно. Держись ручками. Крепко, Миш, держись. Есть ручка И подножку крепко. смотри. Крепко. Папа приехал, да? Да. Держись крепко, Миш. Папа приехал, Мишань. Аккуратненько. Я все, иду домой. Нагулялась с Мишуткой. Они тоже пошли домой, или может куда поедут, не знаю. А я иду домой, все. Находилась. Хватит мне на сегодня.
сегодня нагулялась прям так хорошо. Если утром не сходила в парк, вернее, я пришла в парк утром, и буквально вот только с Настей начала по телефону разговаривать, и мне коллега Юля звонит и говорит: ты где есть? Я сегодня приехала рано. И все, я уже не стала в парке гулять, пошли с ней встретились, в Магнит зашли, купили себе к чаю там. А что вы брали-то к чаю? А, булки какие-то. Вот. И пошли на работу. Все, поэтому я сегодня не гуляю. Какая-то мушкара кусается, летает на улице. Все, пойду переодеваться, Тимошка орет. Сейчас уже скоро муж приедет. Ну, у меня там готово, у меня там и суп есть, и там макароны сделала с тушенкой. Кстати, тушенка хорошая. Я не знаю, я не советую никому там, знаете, что прям берите тушенку. Я свое мнение говорю. Также узнала, услышала у других блогеров, уже рассказывала. И свое мнение говорю. Попробуйте тогда тоже, может, скажете, кому-то понравится, кому-то нет. Ну, кусковое мясо, не знаете, вот не прокрученный фарш какой-то бывает, какая-то жижа. А это вот кусочек мяса и на волокна делится нормально. Есть свиная такая, из свинины, а я взяла говяжью. Говяжья хорошая, свинину не пробовала. Все сказала. Так, я что, загрузила посудомоечную машину. Все. Муж пришел с работы, поел и уже спит. Я уже говорила, что он 2 суток дежурил. Ездил далеко, в командировку, туда и обратно. В общем, все, уже отрубился, спит. И я тоже что-то так захотела уже отдыхать. Я не знаю, почему сегодня очень сильно устала. Прошла я сегодня 12 753 шага. Не знаю, где я натопываю эти шаги. В общем, на сегодня все у меня. Буду заканчивать свой влог, буду с вами прощаться. Всем спасибо за просмотр, за лайки, за комментарии, за подписку, за поддержку. Увидимся с вами завтра. Всем до встречи, всем пока.